Чем отличается классическая музыка от любой другой? Конечно, много чем, но одно из важных отличий, что в любом классическом произведении есть определенная форма. Это может быть форма сонаты, или форма вариации, или сюиты. Там вариантов великое множество. И композитор не пишет музыку просто так, вот как пойдет. У него в голове есть план, то есть некая форма. Но есть одно исключение. Одна лазейка. Вот композитор, если очень хочет свободы, то он пишет фантазию. Предлагаю сегодня сравнить три фантазии – Баха, Моцарта и Шуберта. Три великих композитора, три эпохи – барокко, классицизма и романтизма. Ну а меня зовут Юлия Казанцева, я пианист, лектор и кандидат искусствоведения. На этом канале я рассказываю о знаменитых произведениях и о забытых композиторах. И еще на моем канале появилось кое-что новое. Теперь есть возможность поддержать наш канал через спонсорство. Подробности можно найти прямо под этим видео. Ну а тем, кто уже с нами на этом высоком уровне отношений, отдельная и большая благодарность. Именно благодаря вашей поддержке и становится возможным развитие нашего канала. Ну а сегодня мы будем говорить о фантазиях. Ну, конечно, любопытно посмотреть, какие такие фантазии были у великих композиторов. Начнем, как всегда, с Баха, потому что Бах – это океан, как сказал в свое время Бетховен. Имя Баха ассоциируется с музыкой сложной, музыкой полифонической. Бах – непревзойденный мастер фуг. Про это выложен отдельный сюжет, оставлю ссылку в описании на баховские фуги. Мы с вами говорили, что барокко любит соединять контрасты, то есть любимая барочная комбинация – это прелюдия и фуга. Свободное построение и строгая математически выстроенная фуга. Но прелюдия, как правило, это небольшое произведение, как бы прелюдирование перед чем-то, вступление к чему-то. И оно не совсем самостоятельное. Фантазия – это другое дело. Фантазия никак не ограничена в размерах. Это свободное самовыражение. В каком-то смысле фантазия – это Бах без парика, Бах без ограничений и правил. Поэтому, конечно, любопытно взглянуть на романтическую фантазию и фугу. Откуда такая экспрессия, такой накал драматизма? В 1720 году написана романтическая фантазия и фуга. И в этом же году умерла молодая жена Баха, Мария Барбара, ей было 35 лет. Бах рано женился, они успели прожить вместе 13 лет, у них 7 детей. И Бах нигде про это не писал. Но если мы смотрим на даты написания романтической фантазии, то многое становится понятно. Посмотрите, какие гармонии совершенно невероятные. И как удивительно, Бах предсказывает, на самом деле, появление рояля. То есть вот все вот эти шикарные гармонии, как они звучат с педалью, на рояле, когда звук летит. Бах это написал для клавесина, хотя это можно играть и на органе. Но вот Бах поэтому и гений, что он предвидел каким-то удивительным образом возможности современного инструмента. И хотя форма фантазии свободная, в ней четко мы слышим несколько разделов с такой четкой границей. Импровизационный раздел сменяется речитативом,
как после бури эмоций. Вот бури закончились, и остался один голос. Речитатив. Прямо как в страстях Баха. Просто невероятной смелости гармонии в фантазии. Смелости этих гармоний могут позавидовать композиторы 20 века. Вы посмотрите, какая кода, то есть завершение фантазии. И, кстати, тут мы поймем, почему такое название. Хроматическая фантазия и фуга. То есть хроматика — это когда мы берем и белые, и черные клавиши. Вот она, хроматическая гамма, самая такая напряженная гамма. И у нас аккорды сейчас будут строиться по нисходящей линии по хроматической гамме. И зная символы эпохи барокко, у нас с вами отдельный сюжет посвящен символам эпохи барокко, мы помним, что нисходящая линия и вот эти диссонансы и хроматизмы — это изображается крайний уровень страданий, положения в гроб, оплакивания. И зная историю появления хроматической фантазии, когда она написана, у нас как бы складывается единая картина. И снова мы видим, как из самого страшного аккорда Бах все равно приводит к нас к мажору. В самом-самом конце, самый последний аккорд, мажор как символ вечной жизни. И фуга, грандиозная, совершенно бесконечная, очень эффектная фуга, вся построена на хроматике, только теперь у нас уже идет не вниз хроматический ход, а вверх. Тут, если говорить о символах, то мы, вот что бросается в глаза, завершение темы или вот такой оборот. Такие обороты сопровождают обычно текст в хоралах Баха или в кантатах «Да будет воля твоя». А начинается тема с хроматики, то есть страдания. «Да будет воля твоя». Еще раз. И нисходящая гамма, как положение в гроб, «Да будет воля твоя». И вот таким образом мы тоже можем расшифровать, да, смысл этой фуги. Хочу еще вам сыграть, как она заканчивается. Прямо тут такие органные трубы начинают звучать. Последнее проведение темы вам сыграю.
И, конечно же, мажор. Хроматическая фантазия и фуга Баха написана в ре миноре. И такое совпадение, что и фантазия Моцарта написана тоже в ре миноре. Моцарт не знал, совершенно точно не знал и не слышал вот эту фантазию Баха. Но перед тем, как я вам покажу фантазию Моцарта, я вам покажу еще одну фантазию, маленькую. Вот у Баха грандиозная фантазия, а вот это будет крохотная фантазия, но я сыграю только начальные такты. Это фантазия, друзья мои, подарок Леопольда Моцарта, то есть папы, да, своему 6-летнему сыну. Что еще подарить на день рождения сыну? Не динозавров, не лего, а фантазию. Ну, это Леопольд Моцарт. И надпись там такая была: «Моему милому сыну Вольфгангу Амадею к его 6-му дню именин от отца». Такая ре минорная фантазия, чтобы сын учился, да, на одни пятерки. Ну, про Моцарта у нас, кстати, тоже отдельный есть сюжет про детство Моцарта. И в этом же ре миноре уже взрослый Моцарт пишет свою фантазию. Тут мы, конечно, остановимся поподробнее. Уникальное сочинение, друзья мои. Я бы сказала, даже таинственное. Моцарту 25-26 лет. Он только что приехал в Вену. Он сбежал, да, из надоевшего Зальцбурга в Вену. Он наслаждается жизнью. У него вот был такой период замечательный, счастливый, когда все получалось, все было прекрасно. Вена его встретила очень ласково. Император относился к Моцарту с большой симпатией. Поставили в театру его оперу «Похищение из Сираля». Грандиозный успех. За один концерт Моцарт получал больше денег, чем за год службы в Зальцбурге. Вот его буквально носили на руках, он был такой вот знаменитостью. Это потом быстро прошло, но первые годы было все прекрасно. Но потом он женился, наконец-то, против воли отца. Это был такой, знаете, вот бунт самый настоящий. Женился на Констанции. И удивительно, что в этот счастливый, благополучный период своей жизни он пишет ре минорную фантазию. Вы понимаете, друзья мои, это не просто ре минорная фантазия. В то время было принято писать музыку мажорную. И Моцарт этого правила придерживался. У Моцарта, например, 27 концертов для фортепиано, и только 2 из них в миноре. У Моцарта 41 симфония, и только несколько симфоний в миноре. То есть такие пропорции. И писать откровенно минорное произведение – это было очень смело. Да, Моцарт вообще не использует музыку как личный дневник. К этому потом придут романтики. У него жизнь отдельно, музыка отдельно. И все равно поражает это несоответствие вот этого благополучия, счастья и такой мрачной музыки. Мне даже кажется, это как, знаете, какое-то предсказание. Вот как Моцарт закончит свою жизнь трагично, да? В ре миноре напишет свой реквием. И вот он пишет, как бы такой мини-реквием, да, фантазию ре минор. Хочу вам показать, во-первых, вступление, которое я уже наигрывала, и тоже подчеркнуть, друзья мои, что Моцарт, как и Бах, настоящий Нострадамус, то есть он предвидит возможности современных инструментов. Моцарт писал для клавесинов. Да, появлялись первые пианофорте, но они еще были очень несовершенны. Вот эти вот звуковые облака, которые мы тут слышим во вступлении, этого Моцарт слышать еще не мог.
Тут Моцарт ставит знак ферматы, то есть нужно посидеть. Потом еще пауза, над ней тоже знак ферматы, на паузе тоже нужно посидеть. Вообще эта фантазия насквозь театральна. Оперная фантазия. Моцарт не скрывал, что его любимый жанр – это опера. И тут прямо считываются, знаете, такие чисто театральные ситуации. Вот занавес поднимается, да, вот эта пауза, сцена. И что мы видим? А сейчас совсем невероятно вы услышите поступь командора из оперы «Дон Жуан» Моцарта, которая появится много-много позже. Снова пауза с ферматой. Напомню, что Моцарт был виртуознейшим клавесинистом и выступал как солист, поэтому эту фантазию он пишет, собственно, под свои замечательные виртуозные возможности. И тут очень эффектный переход ко второй части этой фантазии. Смотрите. Последний раз звучит тема. Такие вопросы повисают, и сейчас будет ответ. И вторая часть фантазии – мажор. Минор, ре минор меняется на ре мажор. Но я вам говорила, что эта фантазия загадочная. Она еще загадочная вот почему. Замечательный ре-мажор, все, значит, такие пассажи эффектные, и все заканчивается. Смотрите как. Снова звучит тема. И на этом рукопись обрывается. Вот на этом вопросе. Что делать? Представляете, вот Моцарта у него в живых есть вот эти ноты, замечательная, эффектная, красивая фантазия, которая точно понравится публике. Как пианистам ее играть? Нельзя же так заканчивать. И поэтому дописали просто вот последние 8 тактов, чтобы как-то, чтобы завершить. Вот просто взяли и довели до тоники. И мы никогда уже не узнаем, а как Моцарт на самом деле хотел завершить. Там то ли потерялось окончание, то ли он отвлекся и не завершил. Скорее всего, потерялось. И мы этого никогда не узнаем. Поэтому, знаете, вот в каждой женщине должна быть загадка. Вот в этой фантазии такая загадка, вечная загадка. Ну и переходим к третьей фантазии. Это будет фантазия Шуберта.
не менее загадочная, хочу сказать. И эта фантазия самая грандиозная. Это уже фантазия эпохи романтизма. И Шуберт написал ее в 1822 году, когда он писал знаменитую неоконченную симфонию, и когда он узнал о том, что неизлечимо болен. У него был сифилис. И тогда это не лечилось, то есть он узнал, что ему осталось, сколько там, год, 2, 3, то есть как пойдет развитие болезни. И вы думаете, что он стал писать мрачную музыку? Нет, он написал в этот страшный год своей жизни сияющего до мажорного скитальца. Во-первых, почему фантазия «Скиталец», да, откуда такое название? Шуберт писал песни в огромном количестве, любимый его жанр. И многие свои песни, знаете, они ему самому нравились. И он тогда мотивы этих песен использовал в других своих уже инструментальных произведениях. Как песня Форель есть, а есть Форелин квинтет, где он цитирует эту песню. Точно так же и тут. Другое дело, что песня «Скиталец» — это песня такая драматичная, вот как было романтикам близко вот этот образ одинокого странника, скитальца. А Шуберт, напомню, официально первый романтик. Но что тут уникально в этой фантазии? Помните, друзья мои, мотив из Пятой симфонии Бетховена. А Шуберт, кстати, жил в одно время с Бетховеном, они ходили по одним и тем же улицам Вены, и Шуберт просто боготворил Бетховена. И, конечно же, знал Пятую симфонию. Пятая симфония, первая часть, написана совершенно новаторским способом. Вся музыкальная ткань первой части пронизана этим мотивом. Если вы там посмотрите, то вот какой такт ни возьми, там будет проходить где-то в каком-то из голосов вот этот мотив та-та-та-там. И вот этот мотив становится ядром, такой вот даже термин музыкальный, ядро всего произведения. Из этого ядра вырастает вся первая часть. И Шуберт делает то же самое. Он берет мотив своей песни, причем мотив-то какой на одной. Тут хотя бы 2 ноты, да, 2 звука. А здесь 1 звук. Просто такая ритмическая фигура. Там, та-та-там, та-та-там. И все. И вот на этой фигуре вырастает вся грандиозная фантазия «Скиталец», которая идет на минуточку почти полчаса. Вот что значит гениальный композитор. Давайте наиграю, покажу вам, как это работает, вот как из этого ядра можно изобразить самые разные характеры, самые разные образы. Начинается «Скиталец», 2 форта, такая вот фактура мощная. И знаете, в чем ирония-то еще? Что Шуберт написал эту фантазию, пришел к друзьям ее показать, сыграть. Напомню, что Шуберт жил очень бедно, у него никогда не было своей квартиры, своего дома, своего инструмента, вплоть до последнего года жизни. То есть ему негде было заниматься. А если пианист не занимается, то пальцы его не очень хорошо слушаются. И Шуберт не смог сыграть свою собственную фантазию. Он в какой-то момент просто остановился и в сердцах воскликнул, что тут да сам черт ногу сломит, и не доиграл. А действительно фантазия довольно сложная. И вот мы сейчас услышим полное преображение этой темы в лирическую, нежную мелодию. Это как бы будет побочная партия. Вот превращение начинается. Слышите? Тот же самый ритм. Но совершенно другая музыка получается.
И фантазия, хотя это фантазия, то есть пиши как хочешь, но на самом деле сложно писать без формы большие произведения. И она четко делится на 4 раздела, прям как соната. И вот тут есть условно вторая часть, которая из до мажора перемещает нас в до диез минор, тональность лунной сонаты. Конечно, Шуберт про это знал. Лунную сонату он знал, хотя она еще тогда так не называлась. Называлась просто соната до диез минор. И вот именно здесь, во второй части, Шуберт и цитирует свою песню «Скиталец», которая в оригинале звучит в миноре. Тот же самый ритм, да, только в минорном уже настроении и в другом темпе, и в другой тональности. И вторая часть – это на самом деле вариации вот на эту мелодию, на эту тему. Она будет бесконечное количество раз повторяться, и каждый раз иначе. Вот сейчас она в верхнем голосе звучит в мажоре. И перемещаемся в минор. И именно в этом разделе, во второй части «Скитальца», у Шуберта встречаются такие гармонии, что тоже композиторы 20 века могут позавидовать. Смотрите, вот такой фрагмент. Снова в правой руке звучит тема. И Шуберт буквально завораживает вот этими превращениями темы с одним и тем же мотивом. Такое многообразие характеров. Смотрите, вот такой есть вариант. В общем, друзья мои, фантазия Шуберта «Скиталец» — это одно из прекраснейших вообще произведений, когда-либо написанных. Если еще не слушали, то обязательно послушайте. И хочу напомнить, что сегодня мы говорим только о фантазиях. Да, у нас 3 фантазии, 3 разные эпохи — барокко, классицизм, романтизм. Но если вы хотите составить общую картину всей эпохи классической музыки, то приглашаю вас на бесплатный вебинар, который так называется «Вся история музыки за 1,5 часа». Ссылочку оставила в описании. И, как всегда, друзья мои, пишите, пожалуйста, в комментариях, о ком бы вы хотели еще раз услышать. Можем поговорить еще про фантазии, потому что фантазий великое множество. Этот удивительный жанр, который был в каждую эпоху, потому что, конечно, всегда композиторы в любые эпохи хотели свободы, хотели не быть стесненными какими-то рамками, а писать просто фантазии. Так что пишите пожелания, я всегда внимательно читаю все комментарии и часто выбираю темы, опираясь как раз на ваши пожелания. Но я с вами не прощаюсь, и пусть еще немножко позвучит прекрасный Шуберт.